А что если я тебе скажу, что прямо сейчас в России ты можешь купить топовую механическую клавиатуру за 7700 рублей. И у этой клавиатуры будет интересный форм-фактор, у нее будут смазанные стабилизаторы, классные свитчи, ход-свап и самое главное PBT кейкапы с кириллицей. Да, это на самом деле правда, и это две новиночки опять же от Акко в России. Это Акко 3098 и Акко 5108. Привет, меня зовут Арсений, и ты на канале Игроман. Let's go! На самом деле, ребята, которые подписаны на канал уже около года, в курсе, что Акко давно официально представлены в России. На Озоне, Wildberries и других маркетплейсах. И по сути, клавиатуры Акко в России это действительно один из лучших вариантов, что вы можете купить. Ну посудите сами, кириллица на годных ПБТшках есть, шумка в стоке есть, ход-свап тоже. И по всем основным критериям клавиатура хороша. Но где тогда подвох и есть ли он? Давайте разбираться. Начнем с цены. На Озоне версия 3098 обойдется вам примерно в 7500 рублей. Но на скидках такую красоту можно взять и вовсе за 6900. Очень сочное предложение. А проводная версия 5108 и вовсе за 6100 вечно деревянных. Оба предложения действительно шикарны, и оба девайса можно смело брать по акционной цене. Ссылки есть в описании. Комплект поставки у клавиатур Акко, как всегда, на высшем уровне. Это и кофр от пыли, и правильный проволочный пуллер, и шикарный пуллер для свитчей. Конечно же, в коробке лежит дополнительный комплект кейкапов, гарантийный талон на русском языке и инструкция. У беспроводной версии в коробке также лежит еще и донгл для подключения по радиоканалу. Ну, что сказать, для СНГ сегмента механических клавиатур это прямо пушка-гонка. Ну правда, у каких еще клавиатур в России есть такая комплектация? Внешне обе клавиатуры почти что идентичны. Качественный темный матовый корпус, белый плейт и приятный ППТшки с желтой кириллицей и латиницей. Но если говорить конкретно про мои предпочтения, то версия 3098 мне, конечно же, зашла чуточку больше. Ведь это и более компактный форм-фактор, и беспроводное подключение. В общем, дизайн минималистичный и аскетичный. Мне зашел. А сейчас предлагаю заглянуть вовнутрь. Переключатели в обеих клавиатурах в нашем случае это Akko CS Geely Pink. Это линейные свитчи силой нажатия 45 граммов. В стоке у переключателей смазки нет, но они и так довольно плавные, но если вы их дополнительно смажете, то получите настоящую конфетку. Нет, я серьезно, эти переключатели и без смазки довольно неплохие, а если потратить пару часов своего времени, то получите вы самую настоящую имбу. Видео про то, как же модернизировать свою клавиатуру у нас тоже есть, поэтому подписывайся на канал, чтобы не пропустить интересные и полезные видео. В общем, свитчи хороши, а самое приятное, что если линейные переключатели вам не по нраву и хочется чего-то тактильного, то есть вариант на тактильных Geely Purple, которые тоже хороши. Оба варианта доступны прямо сейчас к покупке, но я вам настоятельно советую поспешить, так как цена на эти клавиатуры действительно очень приятная. И после того, как мы опубликуем это видео, клавиатуры скорее всего тут же сметут. Касаемо стабилизаторов, это фирменные Plate Mount стабы от Акко, которые добротно таки смазаны. И знаете, звучат они тоже крайне приятно. Безусловно, это не идеальные стабилизаторы, но я вам с уверенностью заявляю, что такие стабилизаторы лучше 80% всех стабов других механик на рынке России. К тому же, если вы смотрели наши предыдущие обзоры девайсов Акко, то наверняка уже знаете, что и свитчи, и стабы действительно хороши. И даже если в дальнейшем свитчи вам захочется заменить, то вы без проблем сможете это сделать. Но об этом чуть позже. Так как версия 3098 у нас беспроводная, то, соответственно, внутри корпуса расположен литий-ионный аккумулятор емкостью 3000 мАч. В целом, неплохой показатель. Да, безусловно, есть клавиатуры и с большей емкостью батареи, но такой вариант считается медианным. Ну и конечно же я не могу вам не рассказать про кейкапы. На самом деле колпачки от Акко в России пользуются большой популярностью, ведь это чуть ли не единственные ребята, которые делают ПБТ-кепки с двойным литьем и качественной кириллицей. Безусловно, эти кейкапы не премиум сегмент, но 95% всех пользователей клавиатур таких колпачков будет за глаза, поверьте. Ведь что по факту нужно? Приятные тактильные ощущения? Пожалуйста, мелкозернистая текстура и долговечность ПБТ-пластика. Чтобы не стерли символы? Тоже без проблем. Двойное литье это гарантирует. Да и толщина 1,5-1,6 мм. Прямо хорошо делают ребята. Ну а бонусом фирменный ASA профиль и по большей части качественная отливка. Нет, ну правда, это одни из лучших колпачков в стоке, что могут стоять в готовой клавиатуре в России. Акко, респект. Ну и отвечу на вопрос специально для киберкотлет. Никакой задержки лично я при игре на этой клавиатуре не ощутил. А тестирую я ее уже как 2 недели. В общем, радиоканал это вам не Bluetooth. Поэтому с точки зрения и стабильности, и скорости соединения у беспроводных Акко
что все good. Конечно же, у обеих клавиатур есть hot-swap, и, конечно же, он полноценный. Платы поддерживают как 3-пин, так и 5-пин свитчи, а вендор сокетов CIY. И знаете, за все время тестирования этих клавиатур, да и в принципе других бордов с сокетами CIY, никаких проблем я не испытывал, да и отзывы о сокетах только положительные. В общем, hot-swap есть, и он полноценный. Это вам не милмаксы. А большего, собственно, и не надо. Достал свитч, вставил новый, и все работает. А вот шумоизоляция у новых Акку в России меня приятно удивила. Ведь раньше у девайсов была лишь шумка между платой и плейтом, а сейчас к этой шумоизоляции еще добавилась и шумка корпуса. То есть в стоке у этой клавиатуры есть все, что нужно. Смазанные стабы, пожалуйста, ПБТшки с кириллицей на месте, hot-swap полноценный, а теперь еще и полная шумоизоляция и корпуса, и между платой и плейтом. Снизу, конечно же, все идеально, все ножки прорезинены, в том числе выдвижные двухуровневые. Ну и ползунок переключения режимов тоже на месте. Софт у клавиатуры есть, и это уже знакомый нам Акку Cloud Driver. Настроить можно все, что нужно, и даже больше. Все красиво и интуитивно понятно. За качественный софт и еще один респект. И, пожалуй, единственное, к чему хоть как-то можно придраться, это стандартное строение. Да, тут обычный трей-маунт, но для простого пользователя никакой разницы по факту нет. Но в итоге я вам не скажу, ничего нового, ведь это действительно качественные механические клавиатуры, которые на российском рынке являются одними из лучших, по-другому и не скажешь. Но понравились ли эти клавиатуры тебе? Обязательно напиши прямо сейчас об этом в комментариях. Но меня по-прежнему зовут Арсений, и ты был на канале Игроман. Покупай правильные и проверенные игровые девайсы. И увидимся уже совсем скоро в следующем видео. Пока!